My assignment today is to speak about ultrasonics. Сегодня я в первую очередь хочу посвятить свою лекцию ультразвуку. However, I would rather define a new topic that is more appropriate for us as dentists. Но, пожалуй, следует несколько изменить формулировку, более практическую для всех нас, как стоматологов, сторону. I would like to talk about non-surgical endodontic retreatment. И сегодня мое выступление посвящено вопросам нехирургического эндодонтического повторного лечения. And of course, within this field of work, we use a lot of ultrasonics. И совершенно очевидно, что для решения задач повторного лечения мы очень часто применяем ультразвук. In the United States, when I speak to groups of endodontists, it takes me 8 hours to complete this lecture. И тот план, который вы видите здесь на слайде, обычно предполагает 8-часовую лекцию, которую я в Соединенных Штатах читаю в аудиториях профессиональных специалистов в области эндодонтии. Today we will only be able to cover a small portion of this. Понятно, что сегодня у нас не будет времени подробно на все эти вопросы, мы очень небольшую часть сможем осветить. But my goal would be to present material that is relevant. Но я хотел бы сегодня представить актуальный материал. I would think timely. И я освещу исторические вопросы. And that many of you will do if you're not already doing it. И мне хотелось бы, чтобы многие из вас, если раньше не выполняли эти процедуры, смогли их освоить уже после сегодняшнего занятия. How many people in the room use some form of magnification when they do clinical dentistry? Пожалуйста, кто из вас использует тот или иной вид магнификации, увеличения при выполнении стоматологических вмешательств? Руки поднимите, пожалуйста. Okay. How many people in the room use a microscope? У кого есть опыт работы с операционным микроскопом? Okay, it gives me a sense. Да, некоторое представление. I want to thank Anna for helping with the interpretation because it's not so easy, and if it weren't for Anna, I wouldn't do this. Just say it. Нет, ну просто очевидные слова благодарности мне за перевод, и он говорит, что если с чем-то я буду не согласна, то он об этом не будет говорить. Okay. What I'm going to do is show just a little bit of anatomy. Давайте начнем с очень небольшого экскурса в анатомию. Because anatomy is one of the rationales for why we do non-surgical retreatment versus surgical treatment. Потому что именно анатомия определяет, почему сегодня мы отдаем предпочтение нехирургическим методам по сравнению с хирургическими. It must be understood that lesions of endodontic origin И мы с вами должны ясно понимать, что очаги эндодонтического происхождения are not germane to the bone, не связаны с костной тканью, but arise secondarily to endodontic
disease. Вернее, они вызваны не первопричиной кости, а являются вторичным проявлением патологии содержимого эндодонта. And the disease flow through a root canal system is along the anatomical pathways. И мы сегодня можем четко определять пути распространения инфекции в эндодонтии. We have a gutta-percha point tracing a sinus tract. В данном случае мы с вами видим гутаперчевый штифт, который погружен в свищевой ход. Regretfully, many failures in the U.S. are blamed on vertical overextension of obturation materials. В Соединенных Штатах нередко основную причину неудачи эндодонтического лечения связывают с выведением пломбировочного материала за верхушку корневого канала. But it must be understood and fully appreciated that many of these cases are internally underfilled. Но на самом деле мы с вами должны ясно отдавать себе отчет в том, что многие из этих случаев так называемой перепломбировки на самом деле имеют внутреннее недопломбирование. We make a careful access. Итак, в данном случае мы сформировали очень аккуратно доступ, so that we don't foreshorten the silver point. Постаравшись не укоротить, не разрушить серебряный штифт. We want the internal walls of the access to parallel the external walls. Обратите, пожалуйста, внимание, что боковые стенки доступа идут параллельно наружным контурам коронки. We can use ultrasonics not on the silver point, but lateral to the silver point. И вы видите, что мы можем использовать ультразвук, но только ультразвуковая насадка не устанавливается непосредственно на серебряный штифт, а располагается латерально от него. Once we have exposed the silver point, после того, как серебряный штифт в полной мере освобожден, there's a number of various techniques that can be employed to remove the silver point. И теперь в нашем распоряжении на выбор есть множество методик, которые позволяют удалить этот штифт из канала. The whole point of disassembling the tooth is to enhance cleaning. И, в принципе, все наши манипуляции в просвете корневого канала направлены на очистку. We then have the opportunity to reshape the canal. У нас с вами в данном случае появилась возможность успешно сформировать канал. It must be understood that a set of instruments alone can never clean a root canal system. И при этом очень важно понимать, что сама по себе инструментальная обработка никогда не сможет обеспечить, гарантировать качественную очистку канала. So we understand today that files shape a root canal. И сегодня мы понимаем, что файлы предназначены в первую очередь для формирования канала. But irrigants clean a root canal system. А очистка канала – это в первую очередь задача ирригационных растворов. And we watch these cases over years. И мы видим с вами отдаленные результаты лечения в данном случае. You can see there's a lesion. Посмотрите, пожалуйста, здесь имеется очаг деструкции. In a hydraulic three-dimensional obturation technique, использовалась трехмерная техника обтурации разогретой гутаперчи. it's normal to see lateral surplus. И это совершенно нормально, нет ничего удивительного в том, что в боковые канальцы выходит пломбировочный материал. But where we shape and fit a cone, Но когда мы правильно сформировали корень и адекватно припасовали гутаперчевые штифты,
there would generally be a smaller expression of cement. Обычно выведение цемента минимально. When I was a student at Harvard in the 70s, Когда в 70-х годах я учился в Гарварде, we did block sections on live patients. мы выполняли работы на секторальных блоках в клинике. And we could see osteoid growing right through sealer and budding up on the lateral surface of the root. И гистологически выявлялась остеоидная ткань, прорастающая через корневой цемент и формирующая монолит с костью. The body can tolerate surplus after filling. Иными словами, организм в состоянии противостоять инородному телу в процессе заживления. So we'll look at some healing. И в данном случае давайте посмотрим, как происходит процесс заживления. And these kinds of cases can be found in every country of the world. И подобные случаи вы найдете в клинической практике очень многих врачей по всему миру. Most colleagues are worried about the apical foramen. И опять же, большинство коллег обычно беспокоится за судьбу апикального отверстия. But in fact, they're just all portals of exit. Но на самом деле мы должны с вами обеспечить герметизацию всех порталов, всех выходных ворот для проникновения инфекции. Now, and I don't want to offend them, but the reason an extraction is so successful is it accomplishes the complete elimination of the pulp. И я, конечно, не хочу вас огорчать, но самый надежный, самый предсказуемый метод полнометражного, полного устранения пульпы – это удаление зуба. Endodontics should be very easy to understand. И, в принципе, эндодонтия – это очень легкая для понимания дисциплина. Not always so easy to accomplish. Другое дело, что практика бывает подчас гораздо сложнее теории. But the biology is well understood. Но, по крайней мере, биологические основы легко понятны. Now, I'm not going to say so much. We're just going to go through some cases, boom, boom, boom. А сейчас, может быть, меньше комментариев, просто посмотрим несколько клинических случаев. And I want the colleague to be thinking, would surgery have been better or would have non-surgical treatment been the best? И я хочу, чтобы каждый из вас просто про себя принял решение, что здесь могло бы в большей степени помочь: хирургическое перелечивание или консервативное повторное лечение. So you can have a very dilacerated root. Вот посмотрите, выраженная дилацерация корня. And perhaps someday I can revisit the CIS and maybe we can spend some time talking about cleaning and shaping. Я надеюсь, что у меня будет возможность вновь побывать в России и представить здесь лекцию, посвященную вопросам очистки и формирования. But there's a strategy for pre-enlarging the canal and making lateral space. Но в данном случае вы видите хороший пример популярной стратегии: предварительное устьевое расширение. And with improvements on the horizon of small hand files, И некоторые модификации тонких ручных файлов. the hope would be that more colleagues can play the curve. Дает возможность надеяться на то, что любой врач в своей практике в состоянии будет преодолеть даже такой непростой изгиб. There's a big storm. Да, похоже, что на улице что-то серьезное начинается. Okay, so you can see the obturation. Вы видите результаты пломбирования. Sometimes little bicuspid teeth have molar anatomy. Иногда очень маленький премоляр имеет малярную анатомию. And everybody in the room
could do better dentistry immediately if they just had a pair of glasses. И если вы вооружены хотя бы парой очков, вы в состоянии очень качественно выполнить эндодонтическую работу. So they could look down through these long access cavities. И, как правило, в таких зубах удлиненный доступ, и если вы в состоянии визуализировать каналы на дне доступа, And better identify orifices. и можете с помощью увеличительных приспособлений лучше выявить все имеющиеся устья. When you look at your post-operative films, Оценивая послеоперационную контрольную рентгенограмму, look for straight line access. не забудьте обратить внимание на прямолинейный характер доступа. Multiplanar curvature, Множественный изгиб, furcation canal, фуркационный канал and more than 90 degrees on the palatal root. и в области небного корня изгиб верхушки больше, чем на 90 градусов. It would be difficult to approach some of this anatomy surgically. И согласитесь, доступ к подобной анатомии хирургическим путем был бы чрезвычайно сложен. Straight line access, Прямолинейный доступ, shapes that are logically prepared, логическое препарирование самого канала, shapes that are appropriate for the dimensions of the root, форма препарации соответствует конфигурации корня, and the MB root of the maxillary molar и обратите, пожалуйста, на мезиально-щечный корень верхнего маляра. has two canals more than 90% of the time clinically. И не забудьте, пожалуйста, о том, что присутствие двух каналов в мезиально-щечном корне встречается нам клинически более чем в 90% случаев. So I'm supposed to talk about ultrasonics. Я, если вы помните, собирался говорить об ультразвуке. Every dentist could find more MB2s if they had ultrasonics. Если вы вооружены ультразвуковыми насадками, любой из вас в состоянии найти два мезиально-щечных канала, и будете вы их находить гораздо чаще, чем раньше. Ultrasonic instruments removes the bulky head of the handpiece. И преимущество ультразвукового наконечника в том, что он не имеет такого объема, как обычный стоматологический наконечник. It allows us a better line of sight. И поэтому он не заслоняет собой доступ и обеспечивает хорошее поле видения. And ultrasonics can be used in a brushing motion. И кроме того, ультразвуковую насадку вы можете использовать такими горизонтальными, как бы подметающими движениями. So, some of these early principles И некоторые вот эти начальные принципы are vision, это в первую очередь хорошая визуализация, and that's composed of magnification plus lighting, что обязательными двумя условиями предполагает увеличение и хорошее освещение, great access, очень хорошее качество доступа and a little bit of technology. и чуть-чуть еще владение технологией. You can see the groove off the MB1. Вы здесь хорошо видите соустье двух каналов мезиально-щечного корня. Maybe I should explain so we're all together that the most frequently located mesial buccal canal I'm calling MB1. И я просто хочу напомнить вам, что чаще всего основное устье МБ1, как я его называю, And the more palatally displaced orifice и смещенное в небную сторону устье МБ2 would be the MB2. вот это дополнительное устье мы называем МБ2. In fact, bleeding
emanating from a groove can suggest extra anatomy. И когда вы получаете кровотечение из канала и капля крови распределяется по щелевидному соустью, это подсказывает вам наличие неких дополнительных анатомических особенностей. So you can see DB1, DB2. Теперь вы видите два дистальных, щечно-дистальных корня. MB1s and 2s, Два мезиально-щечных корня and the palatal. и небный корень. And sometimes 1, 2, 3. А иногда это раз, два, три. You have to have vodka to do this case. Согласитесь, нужно сначала выпить немало для того, чтобы справиться с этим случаем. So if we had a bottle, we could just take the lid off of it and we could say, salute. И после того, как вы справились с этой задачей, можно от чистого сердца поднять тост и сказать салют. But in seriousness, anatomy is destiny. Но если говорить серьезно, понятно, что анатомия лежит в основе успеха. And be sure to tell them, Anna, I'm not any more talented than they are. И поверьте, я не считаю себя более одаренным человеком, чем вы. I'm using a lot of arrogant. Просто есть несколько приемов правильной работы. В первую очередь, очень обильная ирригация. Because it's the irrigant that moves into the anatomy and cleans out the tissue. Потому что именно ирригационный раствор растворяет тканевой распад, растворяет ткани. And remember Newton's laws of physics. И, пожалуйста, не забывайте основополагающие физические законы Ньютона. One of the laws is that only one mass can occupy the same space at the same time. И не забывайте, пожалуйста, о том, что только один объем материала одномоментно может занимать пространство. So if we don't clean it out, И поэтому, если мы не провели полноценную очистку канала, then we don't have the opportunity to move gutta percha and cement into the anatomy. если у нас канал заполнен тканью пульпы, то мы не в состоянии поместить гутаперчу или корневой цемент в это пространство. And you can sometimes have 6. Иногда это почти сексуально. So you can begin to see that even though surgery is important, И когда вы подумаете теперь о важности хирургии, it will not necessarily afford the same prognosis вы догадываетесь, что при такой анатомии хирургическое вмешательство может не гарантировать благоприятного прогноза. as carefully disassembling the tooth so you can re-clean, reshape, and repack. И в некоторых ситуациях только консервативное повторное вмешательство позволяет эффективно и полноценно провести очистку, полноценное формирование и последующее пломбирование. Okay, let's go to a big lesion. Теперь давайте обратимся к ситуациям обширных дефектов. If I was in Moscow and it was February, it would be cold. Насколько я догадываюсь, если бы сейчас мы с вами были в Москве, сейчас был бы февраль, было бы очень холодно. And this lesion's so big we could all get inside to keep warm. И, наверное, мы всей аудитории могли бы расположиться в этом очаге для того, чтобы согреться. The etiology is trauma. И причиной этого большого очага является травма. Vital pulp test condemned this incisor. И тест на витальность пульпы выявил в качестве причины этот резец. Notice how black the lesion is. И, пожалуйста, обратите внимание на степень рентгенологического просветления. 6 weeks later. Через 6 недель. Are there any Italians? Есть тут итальянцы?
Spaghetti si dice italiano. Ага, так в итальянском духе спагетти. All right. But let's look at it 20 years later. А теперь давайте посмотрим на этот же очаг через 20 лет. Notice the roots have divergence. И обратите внимание на то, что корни имели явную дивергенцию. And the macrophages easily can tolerate surplus after filling. Посмотрите, пожалуйста, макрофаги легко справились с избытком пломбировочного материала. So there's an immune system periradicularly. Все-таки не забудем о том, что вокруг корня присутствуют факторы иммунитета. Make a ovoid access cavity. Пожалуйста, обратите внимание на овальную форму доступа. Mandibular incisors. Это нижние резцы. It's like my hand. Форма должна быть прямо как моя кисть. The teeth are narrow mesial to distal. И вы помните, что мезиодистально нижние резцы имеют сужение, Broad facial lingual. а основной широкий поперечник – это вестибулярное направление. So broad roots commonly hold two canals. И такие широкие растянутые корни нередко содержат два канала. Simple kinds of shapes, Достаточно простая анатомия not so complicated, и не такая уж сложная. but notice the lesions. И еще раз обратите внимание на очаги деструкции. The reason dentists in the US call this the main canal Причина, почему стоматологи в Соединенных Штатах называют это основным каналом, is that's where they put their files. наверное, только потому, что вдоль этого канала они могут продвинуть файл. Then they make that canal bigger, И это позволяет данный канал расширить. and they give it more importance. И поэтому этому каналу стоматолог придает больше значения. But if you look at the histology, Но, строго говоря, если посмотреть на гистологические препараты, all these portals of exit are about the same size, в принципе, диаметр всех этих порталов фактически одинаковый. before we go into the teeth И прежде чем вмешаться в пространство зуба, and begin canal preparation. и прежде чем начать препарирование канала, It must be again emphasized следует вновь и вновь обратить внимание the lesions form adjacent to the portals of exit. на то, что очаг деструкции всегда прилегает к порталу выхода инфекции. Fifth, the master cone, Посмотрите, мы здесь припасовали гутоперчивые штифты, and with a little bit of heat and pressure, и очень небольшое нагревание и давление we can carry a wave of warm rubber дает нам возможность продавить волну размягченной гутоперчи, rubber gutta percha, волну резиноподобной гутоперчи into the apical 1/3, в апикальную часть. and we can fill into the anatomy. И теперь мы с вами получаем представление об анатомии. And you can begin to appreciate that some of these apical 1/3 И мы должны понимать, что иногда в верхушечной трети demonstrate very complicated internal anatomy. имеется чрезвычайно сложное комплексное анатомическое строение. Sometimes you're working through a splint, Иногда вам приходится работать через несъемные конструкции. you must make a careful access, Тем не менее, это не должно повлиять на доступ. and again, Anna tell them I knew only 2 were present. И я на самом деле думал, что только два канала здесь есть. I didn't know we had all this extra anatomy.
И, естественно, я до выполнения пломбирования даже не догадывался, не подозревал обо всей этой сложности анатомического строения. I'm using about 40 to 50 cc's of irrigant each canal. Я не меньше 40-50 миллилитров. Cubic centimeters, cc's. Не меньше 40-50 миллилитров использую на обработку каждого канала. A lot of these cases get blamed on overextensions. И во многих случаях мне приходится перелечивать подобные ситуации. But you can see when we retreat, we have 3. И посмотрите, пожалуйста, после повторного лечения теперь уже у нас 3 канала получается. C-shaped molars, Подковообразной серповидной формы каналы в малярах. very dominant in the Asian population. Очень характерно для монголоидной расы. Furcal canals, Дополнительные фуркационные каналы. these would be difficult to approach surgically. Хирургически обеспечить доступ к такому каналу очень сложно. Anastomosing Множественные анастомозы and multiple portals of exit. и многочисленные порталы выхода. Sometimes the hygienist cleans the roots Иногда после профессиональной гигиенической обработки and the scalers can go into an infrabony pocket скеллер при этом погружается в костный дефект, and can sever и это может на самом деле привести к ухудшению, к отягощению ситуации a portal of exit за счет раскрытия портала выхода инфекции. and this can create a pulpal dilemma. И, в принципе, это может даже привести к неблагоприятной реакции со стороны пульпы. Maybe today this would have been extracted and an implant placed. Может быть, сегодня в современных условиях такой зуб скорее будет удален и замещен имплантатом. But this lady can use a pipe cleaner Но вы видите, что эта пациентка имеет возможность использовать флоссы для очистки to clean the furcation to preserve the posterior abutment. и существует возможность индивидуальной гигиены для ухода за областью фуркации. And you can have long roots. В данном случае мы видим ситуацию очень длинных корней. Dr. Johnson talked about the importance of crown down. Доктор Джонсон уже упоминал о важности техники crown down. And I wish I had more time to speak to you about shaping. Хотелось бы, конечно, чтобы у нас было больше времени на разговор о формировании каналов. We do this segment of the canal first. Но очень кратко мы начинаем с формирования вот этого сегмента канала. The middle 1/3 next. Следующим этапом формирования средней трети. And by removing the pressure along the blades of the instrument, и путем снятия напряжения вдоль режущих граней инструмента we have greater tactile control negotiating curvatures. мы получаем гораздо лучший тактильный контроль для исследования проверки проходимости апикальной трети каналов. If we pack this root immediately after cleaning and shaping, И если мы закроем такой канал сразу, непосредственно после обработки и формирования, we can immediately visualize our effort. мы тут же с вами сможем визуализировать результаты своих усилий. Don't move the foramen. И посмотрите, мы не сместили положение апикального отверстия. And don't block it. И мы не заблокировали его. And now we can have all the fun of the distal root.
А вот теперь мы можем получить максимум удовольствия от обработки дистального корня. Ultrasonics can trough along the MB-ML interconnector. Ультразвуковая насадка дает нам возможность соединить два устья в овальной форме корня. And in that isthmus, И в этом истмусе we can sometimes uncover a third mesial system. нередко нам удается обнаружить третий канал в мезиальном корне. Okay. For the academicians in the room, you would have preferred for me to show these two sections and not these two sections. Я уверен, что те, кто нацелены на практическую деятельность, скорее скажут, лучше бы вместо анатомии вы показали вот эти две нижние строчки, трехмерная очистка и пломбирование. In those sections, we demonstrate through scanning electron microscopy, В этих подразделах лекции у нас представлены сканирующие электронно-микроскопические изображения. clear section analysis, Представлен очень ясный секторальный анализ. and through using a radiopaque contrast medium on patients of record, И с помощью применения рентгеноконтраста that we can clean a root canal system. ясно показано, насколько высока эффективность может быть очистки канала. And then this section would be much the same, the science behind obturation. В этой секции, в этом пункте мы обсуждаем научные основы для пломбирования. But I would be drifting quite a bit away from my assignment. Но боюсь, что это очень отдалило бы меня, подробный разговор об этих моментах отдалил бы меня от основной темы. I'm going to skip for right now coronal access. Поэтому сейчас мы переходим к следующему подразделу формирования коронкового доступа. But it's essential in good fundamental endodontics. И вы знаете, насколько доступ важен как залог успеха эндодонтии. I will not be talking about the 12 ideas for finding extra canals. Я сегодня не останавливаюсь на своих 12 правилах поиска канала. And for right now, we'll probably also skip the ultrasonic applications in gutta percha, silver points, carriers, and paste. И, наверное, следующие пункты, связанные с применением ультразвука для удаления гутаперчи, серебряных штифтов, канал наполнителей и пасты, мы также опустим сегодня. It's okay. Well, we only have 4 hours, and tell them I only learned in this country that it was delayed. Да, и вы знаете, у нас всего с вами 4 часа, и еще время на перевод. So they can throw me in the Black Sea and drown me. Так что, если хотите, то можете меня утопить в Черном море. What we'll do is we'll go through post removal. Но сегодня мы подробнее остановимся на методике удаления внутрикорневых штифтов. And show some ultrasonic applications. И посмотрим некоторые принципы использования ультразвуковых насадок. And I would like to show some things that everybody in the room can embrace with not so much technology. И я сегодня хотела бы продемонстрировать несколько очень простых методик, которыми может воспользоваться каждый из присутствующих, и для этого не требуется какое-то сложное оснащение. I saw perhaps 3 or 4 hands that were raised that use a microscope as an example. Потому что я понял, что аудитория, практически в аудитории нет людей, которые пользуются операционным микроскопом.
And although I've had a microscope and used one since 1988, И хотя сам я использую микроскоп с 1988 года, I don't want to share some ideas that nobody can do because they can't see. и зная возможности, которые дает операционный микроскоп, я просто не хотел бы сегодня демонстрировать вам методики, которыми вы все равно не можете воспользоваться до тех пор, пока не купите микроскоп. Winston Churchill, many years ago, had a statement that I like. Много лет назад Черчилль высказал мысль, которая мне очень нравится. Don't let what you can't do Не позволяйте тому, что вы можете сделать, interfere with what you can do. Мешать тому, вернее, то, что вы не можете сделать, не должно мешать тому, что вы в состоянии сделать. So everybody in the room with virtually no microscopes can learn to take out a post. И поэтому сегодня даже те из вас, кто не приобрел микроскопов, тем не менее смогут в своей практике применить технику удаления внутрикорневых штифтов. 90% of my practice is retreatment. 90% всех случаев в моей практике это случаи повторного лечения. And many of the cases have already had surgery. И во многих случаях пациент ранее уже перенес эндодонтическую хирургию. But placing a little cork at the end of a bottle И вы понимаете, что маленькая пробка в горлышке бутылки is not as predictable as treating the root canal system. далеко не столь же эффективно, как полноценное эндодонтическое лечение. This has had 2 surgeries and still failing. All these are failures. Перед нами все клинические примеры, которые мы увидим, это результат неэффективного лечения. Данный пациент перенес уже 2 операции. You can blame the amalgam, Конечно, вы можете сказать, все дело в амальгаме. and perhaps MTA would have been much better in today's world. И очень может быть, что в современном мире, если бы мы применяли MTA, результаты были бы лучше. But we can't leave dead space inside a root canal. Но, согласитесь, мы не в состоянии, мы не имеем права оставить вот это мертвое, необработанное пространство внутри канала. Underprepared, underfilled. Недостаточно в данном случае и обработка, и пломбирование. Sometimes the surgery looks quite good, Иногда сама технологическая процедура операции выглядит качественной, полноценной. but this case was referred Но, тем не менее, этот пациент направлен and the lingual canal was never treated. на консультацию по поводу имеющейся симптоматики, и вы видите, что имеется дополнительный канал, который никогда не подвергался обработке. We can't expect any of our materials to perfectly imprison bacteria inside a canal. И мы все-таки не можем требовать от материала невозможного и не можем требовать, чтобы он надежно запер на замок имеющуюся в канале инфекцию. And our challenge then is to remove post И поэтому здесь перед нами непростая задача удалить штифты, remove gutta percha, затем убрать гутаперчу, oftentimes negotiate a block, нередко после этого постараться преодолеть созданную здесь ступеньку, and reach the foramen. для того, чтобы достигнуть апикального отверстия. Big post, Вы видите здесь еще один пример, массивный внутрикорневой штифт. but a complete lack of concepts. И абсолютное нарушение всех основополагающих принципов. Sometimes the posts break in the root, Иногда внутрикорневой штифт ломается прямо в канале. and this case is a restorative failure.
И в данном случае мы имеем дело с неудачей реставрации. And the dentist wants a post space. Вы видите, что стоматологу необходимо создать вновь пространство для путевой вкладки. So we need to have some ideas to remove difficult posts. Поэтому, безусловно, нам нужно владеть некими методами удаления внутрикорневых штифтов. See, we have lousy, does lousy translate? We have bad endodontics in the US too. Вы видите, что никто не совершенен, и в Америке тоже очень много некачественной эндодонтии выполняется. But all of us must make an international decision. Но все мы должны принимать на международном уровне решения. And it starts through education. И каждый из нас должен начать свою практику с обучения. And teach the younger dentist tomorrow's future. И миссия каждого из нас учить молодых стоматологов для того, чтобы обеспечить преемственность поколений. To improve on what endodontics can accomplish. Для того, чтобы постоянно совершенствовать возможности эндодонтии. Resorption. Перед нами явление резорбции. Bad margin. Очень плохая краевая адаптация. Crazy endodontics. Кошмарная эндодонтия. Furcation lesion. Фуркационный дефект. So you can begin to see in retreatment there's usually more than one issue. И когда начинаешь повторное лечение, понимаешь, что приходится иметь дело с многочисленными, множественными проблемами. Big post. Очень длинный и очень широкий штифт. And we have to weigh risk versus benefit. И нам каждый раз приходится взвешивать за и против, плюсы и минусы. Surgery would probably bevel against the post. Потому что хирургическое вмешательство, возможно, выйдет на уровень штифта. So let's look at the various post types. А теперь давайте посмотрим на различные варианты штифтов. The reason we would remove a post is to better address the anatomy. Зачем мы вообще удаляем штифт? Для того, чтобы иметь доступ к анатомии корневого канала. The easiest post to remove is the cast post. И на самом деле легче всего индивидуальный штифт, литой штифт убрать из канала. If you look at the various commercial available posts, И если вы посмотрите на различные версии формованных штифтов, it's staggering all the choices. просто это головная боль от того, как широк сегодня выбор. Different metals, Разные металлы, tapered, разная конусность, parallel, есть конические, есть параллельные формы, threaded, саморезы, different head configurations, различные конфигурации на кранковой части. and perhaps what's changed more than anything else is the luting agents. И что в последние годы особенно разнообразно, это цементирующий материал. With the advent of adhesion dentistry. По мере совершенствования адгезивной стоматологии. Then the post head is usually entombed. И верхушечная часть штифта обычно находится в туннеле. Cement. Причем погружена она в цемент. Composites. Или это может быть композит. Sometimes amalgam. Иногда это амальгама. And sometimes it can be a cast core. А иногда это литая путевая вкладка. You can see the threaded version. Вот в данном случае мы видим винтовой штифт. And now recently there has been a great interest in non-metallic post. А в последние годы, как вы знаете, большой интерес проявляется к неметаллическим штифтам. And Pierre Luc showed this as a growth phase in the company's business because patients want aesthetic dentistry.
Если вы помните вчерашнюю презентацию господина Майлихера, явный рост продаж этих штифтов, потому что они эстетичны и пациенты предпочитают эти штифты. And we also have to then know how to remove these posts as well. И, естественно, нам необходимо научиться методике извлечения и этих штифтов из каналов. Okay, let's look at some tools to remove posts. А теперь давайте посмотрим на основное инструментальное обеспечение для удаления штифтов. We need a few burrs. Ну, в первую очередь нам нужно несколько боров. 2 and 4 round burr diamond. Алмазные шаровидные боры номер 2 и 4. We use these with water Их мы используем с водяным охлаждением to access through tooth-colored restoratives. для того, чтобы создать доступ через эстетичные реставрации. And tell them they'll never drill again. И поверьте, что единожды будучи использованным, этот бор больше никогда пилить уже не будет. The new CIS dentist will be Michelangelo. И новые стоматологи России и стран СНГ должны быть подобны Микеланджело. You will dip the bristles of the brush in the paint. И вам нужно будет резец свой погружать в камень. And you will paint the canvas. И затем вы должны будете грунтовать холст. And brushing gives you more tactile control. И, пожалуйста, не забудьте, что вот это художественное движение как бы мазка кисти позволяет лучше контролировать удаление тканей, то есть характер движения, как мазок кисти. I didn't say all that. Yeah, just trying to. Yeah. All right. We need a transmetal burr. Затем, если мы формируем доступ через металлокерамику, нам нужен трансметаллический бор. Removes alloy. Он позволяет иссечь литую часть. Non-precious and precious metals. И позволяет обрабатывать как драгоценные, так и недрагоценные металлы, сплавы. We then need surgical length. Затем нам нужны удлиненные хирургические боры. Carbide round burrs. Шаровидные твердосплавные. Number 2 and 4. Точно так же номер 2 и 4. 2, 4, 2, 4. Здесь 2, 4 и здесь 2, 4. I use the 2 on all bicuspids and anterior teeth. Второй номер я использую для передних зубов и премоляров. And the 4 on molars. Четвертый номер для маляров. The advantage of a surgical length burr Преимущество хирургического удлиненного бора is it moves the head of the handpiece в том, что он позволяет отодвинуть головку наконечника further away from the occlusal table от окклюзионной плоскости. so we can have a line of sight И это дает нам возможность прямолинейного доступа и при этом хорошего обзора. even when we have narrow interocclusal space. И даже если у пациента сокращено интраокклюзионное пространство, And we're working far posterior, и нам приходится работать в области последних, задних зубов, we can lay the handpiece off axis мы имеем возможность все-таки по правильному осевому направлению располагать наконечник. and as we brush deeper, И по мере того, как вот этими скользящими мазками мы погружаем бор глубже, we can move the head of the handpiece on axis. поначалу у нас может быть под углом к прямолинейному доступу будет расположен бор, но по мере его погружения мы его выравниваем вдоль продольной оси. A surgical length tapered diamond
Следующий бор, также удлиненный конусовидный алмаз. It's the diamond that makes the internal axial walls flat. Этот алмазный конусовидный инструмент позволяет создать плоский рельеф, плоский контур стенок эндодонтического доступа. Light refracts off of a flat surface better than an irregular surface. И, наверное, вы понимаете, что плоский контур, плоская поверхность стенок – это лучше, чем сложный выпуклый рельеф. And then we have Gates glidens. И, наконец, мы используем гейты. And I'm only showing the 6, but explain that they should think of the entire set. Здесь представлен 6-й номер, но на самом деле, конечно, вам нужен полный набор. Improvements will be coming in our armamentarium for access. И в ближайшее время мы можем рассчитывать на улучшение в своем инструментальном обеспечении. To simplify the number of instruments. Для того, чтобы упростить и сократить набор инструментов. Okay. This is a Roto Pro. Этот бор называется Roto Pro. It's used to remove calculus in periodontics. В пародонтологии его применяют для удаления зубного камня. It has 6 sides. Это 6-гранный бор. Which form, И он имеет 6 фасеток, 6 поверхностей. which form 6 edges. И, соответственно, эти 6 поверхностей формируют 6 граней. So it's friction grip. Вы видите, что это бор для обычной турбинной фиксации. And when it turns at 200,000 RPMs, И скорость работы 200 тысяч. you can multiply that times 6 И можно еще в 6 раз повысить эту скорость. to get rotosonic vibration. Для того, чтобы получить эффект ультразвуковой вибрации. And we would go around the post counterclockwise. И направление движения этого бора против часовой стрелки. This is only minimally useful, И он имеет очень ограниченное применение. but it can remove posts that were cemented a few years ago. Но только этим бором достаточно этого бора для того, чтобы удалить внутрикорневой штифт, зацементированный несколько лет назад. And it's relatively inexpensive. Причем этот бор довольно недорогой. Now, if we really begin to speak about ultrasonics, И теперь, если мы на самом деле говорим о применении ультразвука, we need to think of a generator. теперь нам нужно подумать о виде генератора. I will not get too technical today, Я не собираюсь сегодня уходить в технические детали, but in my opinion, currently, но, на мой взгляд, на сегодняшний день this represents the best generator on the market. перед нами лучший образец генератора на рынке. We have a better range of power, Потому что он дает нам очень большой интервал, большую амплитуду мощности. and compared to most other units, lower lows and higher highs. Причем интервал этот более широкий как в области минимальных, так и в области максимальных значений по сравнению с другими аналогами. The other advantage is there's electronics. Еще одно преимущество в том, что это электронный прибор, That constantly regulates tip movement. И здесь имеется постоянный контроль за движением верхушки. This can prevent many broken instruments. И поэтому данный прибор позволяет предотвратить слишком частые переломы ультразвуковых насадок.
These are the Pro Ultra Перед нами набор Pro Ultra. endodontic tips. Это набор эндодонтических наконечников, насадок. There are 5 instruments in the basic set. И вы видите, что базовый набор включает 5 типа размеров. And I want to be honest with the audience. I developed these many years ago. И хочу быть с вами откровенен. Я разработал этот набор много лет назад. And they need to know that the number 1 and 2 И, пожалуйста, учтите, что номер 1 и номер 2 are stronger instruments than the other 3. This is primarily used to vibrate against the post. Вот в данном случае мы используем эту насадку для вибрационных движений. This is a fairly tapered instrument. В данном случае эта насадка дает конусную форму. So it can use a little bit more power as compared to longer instruments and smaller diameters. И больший массив материала позволяет работать этими двумя насадками на больших значениях мощности по сравнению с последними тремя. Lower powers Последние 3 насадки предназначены для работы на очень низкой мощности. there's really for me no rule which one I use. И опять же, еще раз повторюсь, для меня нету каких-то единых правил использования этих насадок. Always use the one И всегда выбирайте тот тип, that has enough length который имеет достаточную длину and the correct diameter и адекватный диаметр, so you can see. с тем, чтобы эта насадка не закрывала хорошую визуализацию. They're coated with zirconium nitride. Покрытие этих насадок нитрит циркония. So they can sand. Практически очень мелкодисперсное покрытие и хорошая абразивность. Intentionally, there are no water ports. Обратите внимание на то, что ни одна из насадок не имеет выхода для водяного охлаждения. When the instrument is fabricated with a water port, Потому что если инструмент изготавливается с каналом для подачи воды, it weakens the instrument сам по себе этот канал ослабляет инструмент and contributes to fracture. и повышает опасность перелома инструмента. When you put water in the lumen, И когда по просвету этого канала подается вода, it reduces the amplitude. Это приводит к уменьшению амплитуды колебаний. Now you have to turn up the power, И теперь вам приходится повышать мощность, and you have more broken instruments. что, естественно, ведет к усилению вероятности перелома. So all the work with ultrasonics is done dry. Поэтому вся работа ультразвуковыми насадками в канале выполняется в сухом поле, Except за исключением, конечно, a post, удаления внутрикорневых штифтов, metal post. металлических, естественно. We want to reduce the conduction of heat out to the attachment apparatus. Для чего это делается? Для того, чтобы уменьшить передачу фрикционного тепла на окружающие ткани. And the assistant can supply that. И в этом случае ассистент обеспечивает ирригацию. We have longer instruments and smaller diameter instruments. У нас имеются инструменты с удлиненной рабочей частью и уменьшенным диаметром. Made out of titanium. И инструменты эти изготовлены из титана. And we'll talk about this in a little bit. Немного мы сейчас поговорим об этом наборе. But this is a post puller. Это специальный инструмент для удержания и удаления внутрикорневых штифтов. And we could use this device Мы можем использовать это приспособление when ultrasonics fails. в том случае, если с помощью ультразвука расцементировать штифт не удалось.
Let's first look at the ultrasonic option. Но давайте начнем с возможности применения ультразвука. Many of these posts then are entombed in various materials. Очень часто подобные штифты погружены в различного вида материалы. Using the rotary cutting tools described, И мы используем ротационные инструменты. we can make a careful access С помощью ротационных инструментов мы формируем очень аккуратно доступ. Most failing cases are underprepared. К сожалению, нужно признать, что в большинстве случаев при неэффективности предыдущего лечения доступ сформирован недостаточно широко, And leaving pulpal roof. что оставляет часть крыши пульпарной камеры. So we can get it all opened up. И поэтому нам нужно изменить контуры доступа. We can use ultrasonics when there is a small distance between the post and the axial wall. Потому что условием использования ультразвука является наличие небольшого пространства между штифтом и стенкой доступа. You should vibrate on a post no more than about 10 minutes. Вибрация, которая прикладывается к штифту, не должна превышать 10 минут. If a post isn't beginning to loosen in 10 minutes, you'll probably not get it out with ultrasonic effort. Вот запомните этот период как критическое время. Если за 10 минут с помощью ультразвука вам не удалось расцементировать штифт, скорее всего, ультразвук в этой ситуации будет уже неэффективен. And so we can begin to vibrate. И мы начинаем прикладывать вибрацию к штифту. Up and down, При этом насадка перемещается вверх и вниз, и циркулярно по ходу штифта перемещается. and periodically, И при этом периодически you have the assistant come in with water ассистент должен проводить ирригацию to reduce heat для того, чтобы уменьшить нагревание штифта. and keep the post cool. И для того, чтобы все время охлаждать сам штифт. Look down very carefully for check marks. И посмотрите, пожалуйста, вот на этой схеме представлены трещины, которые расширяются. And as you vibrate, you'll begin to liberate the post in many instances. По мере прикладываемой к штифту вибрации происходит его расцементировка. Now we select a different ultrasonic instrument. Теперь, после удаления самого штифта, мы переходим к другой насадке, To remove the remaining cement. которая позволяет убрать остающийся в канале цемент. And usually, apical to the post is brick hard cement. И, как правило, несколько ниже штифта находится достаточно прочный цемент. If you break an ultrasonic instrument, Если ультразвуковой инструмент ломается в канале при попытке удаления цемента, the instrument is in many instances still fine. тем не менее, во многих случаях инструмент все еще можно использовать. Although a little shorter, Хотя, конечно, он стал несколько короче, you can take a sandpaper disc но вы можете с помощью наждачной бумаги, and just like you would use a pencil sharpener, так же, как обычной точилкой вы затачиваете карандаш, you can repoint вы можете восстановить заостренную верхушку ультразвуковой насадки. and still have a viable instrument. И во всяком случае это позволит вам использовать эту насадку дальше. Okay. When ultrasonics fails, В том случае, если попытка ультразвуковой расцементировки не удалась, you can consider using the post removal system. вы можете использовать систему удаления штифтов PRS, извините.
I'm going to demonstrate this perfectly. Я сейчас очень подробно продемонстрирую работу с этой системой. But it's very basic mechanics. Но в основе очень простая механика. We have 5 treffins В набор входит 5 стрепангоров, to machine down которые позволяют продвинуть их в канал the head of the post. До вершины штифта. We have 5 correspondingly sized taps. И затем используется 5 соответствующих трепангорам насадок. So the treffin machines the post down precisely. Трепангор вы как бы погружаете, продвигаете поверх коронковой части штифта. Then you can use the correspondingly sized tap. И у вас получается стандартизированный диаметр этой коронковой части, на которую вы уже одеваете ключ. And turn the tap, listen carefully, А turn теперь the tap очень внимательно слушайте. counterclockwise. Насаживая этот ключ, продвигая его на освобожденную часть штифта, его нужно вращать против часовой стрелки. And this would be for the screw post, as an example. И это очень важно, например, для винтовых штифтов, для саморезов особенно. If you use the 5 treffin, you use the 5 tap. И еще раз напоминаю вам, трепангор и ключ друг другу соответствуют. Соответственно, если использовали 5-й трепангор, то дальше 5-й ключ. 4 the 4. Соответственно, 4-4. 3-3. 3-3. Now, these two are not really for post. Первый и второй образцы, они не для штифтов. They can grab a carrier-based obturator. Но они дают возможность зацепиться за канал-наполнитель, A silver point, за серебряный штифт a Gates Glidden, или сломанный Гейтс-Глиден, other obstructions that are in the canal. или другие инородные материалы, которые находятся в канале. The internal diameters Внутренний диаметр are 6/10, 0,6, 0.6, and they get incrementally bigger и шаг прироста диаметра by 0.25. 0,25. So 6/10 Итак, от 0,6 to 1.5. до 1,5. We have some cushions to protect the tooth. В набор входит также несколько амортизаторов для защиты коронки. And then we have an extracting plier. И, собственно, сам экстрактор. And if we turn the screw knob, И в данном случае, если мы будем поворачивать этот винт, then the jaws щечки progressively open. Прогрессивно будут раскрываться. One jaw pushes down on the protected tooth. Одна из щечек давит на амортизатор, который защищает коронку. And the other jaw is lifting up on the tap. Вторая щечка поднимает и тянет ключ, который зафиксирован на штифте. And finally, there's a transmetal burr. И, наконец, в набор входит также трансметаллический бур. And we use this to put a dome on the top of the post. И его мы используем для создания ската на верхушечной части штифта. Now, when we're machining down a post, it's important to keep it cool. Итак, не забудьте, когда мы обрабатываем металлический штифт, обязательно его важно охлаждать. So we'll select the biggest treffin. И после обработки верхушечной части закругления ее мы выбираем самый большой трефан, That will just not pass over the post. который как бы застревает на верхушечной части штифта. So you start with the 5. Итак, начинаете с 5-го.
An example, например. too big. И этот пятый очень легко одевается на освобожденную часть штифта. Bring the 4. Тогда вы переходите к четвертому. Still too big. Опять легко просаживается. Hand me a 3. Затем переходите к третьему. And the one that just can't pass over the head of the post И понимаете, что вот этот третий, он застревает сразу на верхушечной части. is the one to select. И значит, это мы правильно выбрали трепангор. 1, 2, 3. Итак, раз, два, три, три кольца. Latch type, Обычная система фиксации. 15,000 RPMs. 15 тысяч оборотов в минуту. And they can use some glide or some RC prep on the head of the post. И для облегчения срезания металла можно использовать глайд или RC-преп. Okay, right. Вот вы видите, да, что наносится любрикант. The other important thing to emphasize Еще один очень важный момент, на который необходимо обратить внимание. when you're using the trephine, Когда используется трепангор, to peck drill. Peck. необходимо использовать вот такие клюющие движения. This keeps your RPMs up Это, во-первых, повышает скорость, and importantly doesn't work harden the head of the post. и не прикладывает слишком большую нагрузку к штифту. So peck, peck, peck. Итак, вот такие малоамплитудные, как бы клюющие движения. Try to expose 2 to 3 millimeters. Необходимо подобным образом пройти и сформировать 2-3 миллиметра верхней части штифта. So if we use the 3 trephine, Итак, если, например, мы использовали третий трепангор, we would select the 3 tack. то, естественно, мы выбираем ключ номер 3. It's a counterclockwise rotation. Используется вращение против часовой стрелки. There's a little well to keep it centered on the post. И здесь вы видите небольшая создана борозда для удержания ключа центрирована по оси штифта. Beveled edge. И точно так же здесь обратите внимание на скошенный контур. And a knurled knob for sure grip. И вот такая характерная поверхность рельефа для удобства работы. And then we have a port for the torque bar. И, наконец, имеются сквозные каналы для расположения металлической балки. Be sure to choose the largest cushion И, пожалуйста, выберите самый широкий амортизатор, that can cover the occlusal table. который перекрывает полностью окклюзионную поверхность. It's inserted on the tap. Амортизатор одевают на ключ. And then use little short counterclockwise strokes. И навинчивают ключ на сформированную часть штифта малоамплитудными движениями против часовой стрелки. At first the tap will wobble. Сначала немножко будет такое колебание ключа. But if you push firmly apical, Но по мере того, как вы в апикальном направлении давите и оборачиваете ключ, you will begin to form threads on the post. у вас начинает формироваться резьба на поверхности штифта. Now you can take the extracting plier. Теперь, когда ключ установлен, можно взять экстрактор. You can see how it works. Вы видите, как он работает. And we mount it on the tap. И теперь мы должны зафиксировать экстрактор на ключе. I do all these procedures under a rubber dam.
Разумеется, все эти процедуры выполняются при обязательной изоляции зуба кофердамом. But I recognize not all dentists use a rubber dam. Ну, я так понял, что не все пользуются кофердамом. So this metal clip is to retain the tap on the extracting plier. И поэтому для тех, кто обходится без кофердама в своей практике, вот здесь вы видите специальное страховочное приспособление, которое удерживает, фиксирует ключ. You can begin to turn the screw knob. Теперь вы раскручиваете винт. The assistant must look very carefully at the protective cushion. Ассистент ваш при этом должен очень внимательно контролировать положение амортизатора на коронке. If possible, use the appropriate burr to flatten the occlusal table. Если в этом есть необходимость, используйте соответствующий бор для того, чтобы упластить окклюзионную поверхность. And we don't want this to collapse. И, конечно, мы не хотим и стараемся избегать коллапса амортизатора. If it did collapse, если произошел полный коллапс амортизатора, we could use a second cushion. Если вы понимаете, что одного амортизатора не хватает, вы можете установить два амортизатора. Anna, do they have the heat on so the audience and me will go to sleep? Вы знаете, наверное, нужно уже пора уже включить нагревательные приборы, чтобы вам комфортнее было спать. Because as I look out in the audience, I see a lot of this. И я что-то вижу, что многие уже начали обмахиваться или веерами, или своими блокнотиками. So maybe we can have it a little cooler, or I'll have to take my shirt off, and that will be horribly ugly. Или нам организаторы посильнее кондиционер включат, или сам докладчик уже готов раздеться и боится, что это не будет достаточно эстетичным зрелищем. Back to endodontics. Так, теперь вернулись к эндодонтии. When you're turning the screw knob, когда вы начинаете раскручивать винт, sometimes it gets progressively harder to turn. Вы постепенно чувствуете, что прогрессивно все труднее становится поворачивать винт. So, have the dental assistant hold the Pro Ultra One. И в этот момент ваш ассистент, используя насадку Pro Ultra 1, and vibrate on the engaged tap. Передает вибрацию на ключ, который зафиксирован на штифте. This will send a powerful piezoelectric energy wave. И это передает достаточно мощную пьезоэлектрическую волну Down the tap. По оси ключа. And begin to create cement bond failure. И это приводит к постепенному развитию трещин и разрушению цементирующего материала. Oftentimes now the knob begins to freely turn. И по мере того, как разбиваются эти трещины, винт снова становится более подвижным. So we've looked at 3 ideas to remove a post. Итак, давайте еще раз повторим 3 ключевых момента, с которыми мы уже познакомились. Least important is rotosonics. Это методики, о которых только что говорили. Begin to see the cement break. Посмотрите, вот здесь начинается разрушение цемента. Notice we use the width of the tip. Посмотрите, как мы используем насадку. That can fit in the space. И теперь в созданное пространство уже помещаете инструмент. Rotosonics. Мы в данном случае используем ротосоник. But ultimately it was ultrasonics. Но до этого был ультразвук и снова ультразвук. Now we need to consider the cements. Теперь нам нужно справиться с цементом. We use a different instrument. Используем мы несколько видов насадок. To paint.
И посмотрите, пожалуйста, какими движениями мазком кисти мы убираем цемент. And don't lean on these instruments. И, Боже упаси, не давите на этот инструмент. Just paint. Вот такие мягкие движения мазка. When you see pink gutta-percha, Когда, наконец, появляется розовая гуттаперча, that's another lecture. это приводит нас к совершенно новой теме другой лекции. Because there's a number of ideas on how to most effectively remove gutta-percha. Потому что есть целый ряд приемов того, каким образом можно эффективно удалить гуттаперчу. So a parallel wall tip. Итак, мы придаем стенкам параллелизм. To completely expose И вот теперь эту цилиндрическую форму верхней части штифта мы обрабатываем трепан-бором. this is the trephine. Вы видите, как работает трепан. Ultrasonics would not remove it. Потому что ультразвуком не удалось расцементировать этот штифт. Choose the correspondingly sized tap. Мы выбрали соответствующий размер ключа. This is an older version. Перед нами более старая версия эвакуатора, удалителя инструментов. You may recall that the Pro Ultra One Это, если вы посмотрите на характеристики Pro Ultra 1, is a tapered cylinder там у нас был конический цилиндр with a ball on the working end. С шарообразной насадкой на рабочей части. Get more energy. И вы помните, что насадка Pro Ultra 1 с шаровидным завершением дает большую мощность. Watch the cushion carefully. Посмотрите, пожалуйста, на то, как работает амортизатор. And as the jaws open, И по мере того, как расширяются щечки, passing piezoelectric energy, пьезоэлектрическая волна передается по ключу. and there you go. И вот таким образом мы удалили штифт. It should be emphasized И следует подчеркнуть, that the path of insertion что направление внедрения, of the post is the path of removal. направление внедрения штифта – это и линия его удаления. For surgery, И направлен он был для выполнения хирургического вмешательства. but the bridge was not fitting well on the posterior abutment. Но вы видите, что фиксация моста на путевой вкладке была неполноценной, некачественной. Begin to appreciate there's 3 posts. И давайте теперь проанализируем ситуацию. 3 внутрикорневых штифта Gutta-percha, и гуттаперча в каналах, large lesion, обширный деструктивный очаг, bundle. нижнечелюстной канал. So I want you to see the width of this root. И я хочу обратить ваше внимание на ширину этого корня, на контуры его. We isolated the tooth. После изоляции зуба Клиффордом, You can see the 3 posts. вы видите здесь вершины 3 штифтов. This is buccal, Это щечная поверхность, lingual, язычная. and you notice there's a protuberance. И вы видите, насколько выраженная выступающая часть контура коронки. So let's make a careful plan to remove the core. И теперь давайте спланируем аккуратную методику извлечения штифтов. First, I make a section buccal-lingual. Первое, с чего мы начали, это секторальное деление Central mesial, по вестибулооральному направлению и мезиодистальному направлению в мезиальной половине коронки. and now I can begin to expose each post individually.
И теперь у нас есть возможность каждый из шрифтов начинать выделять индивидуально. Now that I have restorative removed, И после того, как большая часть реставрационного материала уже удалена, better lighting, и лучше теперь созданы осевые доступы. and from what we could see, it looked like everyone was using nightie, but just a very few. Но из того, как отреагировала аудитория, мы поняли, что практически все используют никель-титановые инструменты, но, наверное, и очень мало и очень редко. In fact, he asked how many of you have broken a nickel titanium instrument. А после этого он задал вопрос, сколько народу ломало в своей жизни никель-титановые инструменты. And let's ask again. И давайте еще раз зададим этот вопрос. Yeah. So, what I would prefer to do in another time Может быть, в следующий раз я хотела бы, is not talk about how to remove them, может быть, в следующий раз я должен приехать сюда с лекцией не о том, как удалять сломанные инструменты, rather а скорее discuss how to prevent it. обсуждать, как не ломать их. Yeah. Because I too have had broken instruments. Я тоже ломала инструменты. Back when we first started using them, when we knew very little. Когда мы только начали использовать эти инструменты и знали о них очень немного. The most important thing is to follow the directions for use. И самое важное – это точно следовать рекомендациям по правильному использованию. Colleagues must still know how to use two hand files well. И коллеги, очень важно правильно использовать еще и ручные файлы. And the hand files make space to accommodate the rotary instrument. Потому что ручные файлы создают пространство, в котором должны разместиться вращающиеся инструменты. And we only use rotary instruments in a secured canal. И мы можем себе позволить использовать вращающиеся инструменты только в уже безопасном канале. Or those of you who will be in the master class, или те из вас, кто сегодня участвует в мастер-классе, even sometimes just a portion of the whole canal. Вы, может быть, должны почувствовать, что вам нужно будет подготовить хотя бы часть общей длины канала. So, Dr. Johnson talked about the various anatomical forms that sometimes are going to contribute to broken instruments. Доктор Джонсон уже упоминал те особенности анатомии, которые могут способствовать возникновению перелома. And he spoke about merging systems. И речь уже шла о анатомическом строении слияния двух каналов. Oh, I hate that. Да, это, конечно, неприятно. But we have some ideas. Но у нас есть определенные представления, Some technologies и определенные технологии, and some techniques и техники, методики, that can remove most broken instruments. И инструментальное обеспечение, которое позволяет нам удалить в большинстве случаев отломок инструмента из канала. In fact, the only instrument we cannot remove И, по существу, наверное, единственная ситуация, когда невозможно удалить отломок, is the one that lies completely around the curve. это ситуация, когда отломок находится непосредственно на максимуме кривизны. So when you see these kinds of И полностью episodes, блокирует этот максимум. Итак, вы видите здесь один из клинических вариантов.
we have to think about access. И здесь для нас очень важно создать правильный доступ. But the access must be correct for the dimensions of the root. Причем доступ должен быть создан правильно с учетом трехмерного строения корневого канала. We have to be aware of the furcal side concavity. Мы должны помнить о фуркационной области с вогнутым контуром корня. And we must shape away from furcal danger. И поэтому, формируя канал, мы должны все время смещаться в сторону противоположную этой вогнутой части фуркации. In fact, the shape should be the same shape as you would make if there were no broken instrument. И по существу форма канала должна соответствовать той же форме, которую вы создали бы, если бы не было в канале отломка. Let's look at the tools. Теперь давайте опять же посмотрим на базовое оснащение инструментальное. And when the Congress asked me to speak, И когда оргкомитет просил меня представить лекцию, my assignment was ultrasonics. И меня попросили представить лекцию по ультразвуку. And you can begin to see that many of our retreatment issues are resolved through ultrasonic energy. И вы, наверное, уже убедились в том, что во многих случаях повторное лечение обеспечивается ультразвуковыми приборами. I won't repeat them. Я не буду этого повторять. But what's important about these instruments Но на что я хотела бы обратить внимание? is they can sand. Это то, что эти инструменты дают поверхностную абразивную обработку. The microscope is used for me routinely, Я всегда работаю с микроскопом. but I understand very few of you have microscopes. И я вот понял, что практически ни у кого из вас в клинике нету микроскопа. But many broken instruments can be removed without a microscope. Но будем говорить откровенно, очень часто сломанный инструмент может быть удален и без микроскопа. We have a three-way syringe. Мы используем сиринг с тремя каналами. There's a special insert called the Strocco adapter. И здесь есть специальный адаптер, который называется стропка адаптер. So you remove the regular stem Обычную насадку с пистолета вы удаляете. and you quick connect the Strocco. И быстро фиксируете этот переходный адаптер. There are lure lock threads. И здесь вы видите фиксация через резьбу, Where you can attach a variety of different inserts. на которую вы можете установить целый ассортимент различного вида насадок. The dental assistant Ваш ассистент blows air down into the canal you're working in. может, например, подавать струю воздуха непосредственно в канал на том уровне, где вы работаете. Because as you're using ultrasonics to trepan around the instrument, Потому что по мере того, как вы, работая ультразвуковой насадкой, отпиливаете сломанный фрагмент инструмента, you're generating dust. вы создаете массу пыли. As you can see, this work is all done dry. И я еще раз напомню вам, что вся эта работа выполняется насухо. In fact, if you use water, И если вы будете подавать влагу, the sanding action вот эта поверхностная абразивная обработка generates dust. Создает пыль, The dust combines with water, а пыль, смешиваясь с водой, and your vision is blocked. полностью блокирует всю визуализацию. So the air is collimated.
Поэтому вы видите, подаем струю воздуха, которая проходит через сужающуюся насадку. And by focusing the airflow, И вот это уже точечно фиксированная струя воздуха, into a small space, которая очень точно центрируется на малой площади, you blow out the dust, позволяет вам быстро и эффективно выдувать пыль, so you can always keep your eye on the broken object. и это дает вам возможность постоянно визуально контролировать видимый фрагмент сломанного инструмента. Another important device Еще одно важное приспособление is the file adapter. это адаптер для файлов. It simply screws on your ultrasonic handpiece. Он просто накручивается на ультразвуковой наконечник. Then you can take a stainless steel file, После чего вы можете взять обычный стальной инструмент grasp it with a hemostat, и с помощью гемостата отломить его рабочую часть. break it, То есть просто ломаете. and then insert it, После чего помещаете этот файл в адаптер. tighten it, Только не забудьте как следует зажать. and what we can do is take advantage of this И какое преимущество нам дает такой подход? by using this important concept. Опираясь, безусловно, на нашу важную концепцию, There are very few canals that are perfectly round. мы помним, что практически не существует идеально округлых каналов. The cross-section of instruments is round. В то время как поперечное сечение инструментов это правильная окружность. I should say their profile is round. Я бы так сказала, профайлы имеют окружное поперечное сечение. So we have the opportunity to place ultrasonic energy lateral to the broken instrument. И это дает нам возможность в образующуюся щель поместить вибрирующий файл. And incidentally, this is quite useful in brick-hard resin paste around the curve. И это, между прочим, не менее эффективно при попытке удаления твердеющей корневой пасты из самого изгиба канала. But we must remember Но не следует забывать, to first use hand files сначала обязательно следует использовать ручные инструменты to create space для for того, this, чтобы создать пространство для этого файла. so this can occupy that existing space. С тем, чтобы колеблющийся файл помещался в уже созданное для него пространство. Okay. Another important idea Еще одна немаловажная идея. is to take your Gates glidens, Гейтс-глидены необходимо. you can section them at the height of their belly, Необходимо предварительно подготовить. Верхнюю половину гейтс-глидена необходимо отсечь по экватору рабочей части. and you can make a flat. И необходимо придать плоскую торцевую поверхность инструменту. This then can be used on the top of the broken instrument, Такой модифицированный инструмент необходимо довести до вершины видимого блока. its coronal end, И это фактически то, что мы называем кранковая площадка. to improve your access for subsequent ultrasonics. Такая площадка облегчает доступ для используемых впоследствии ультразвуковых насадок. When I have a broken instrument, И когда мне приходится иметь дело со сломанным инструментом, then I need to make access to its coronal head. я должен обязательно создать прямолинейный доступ к верхней части отломка. And I certainly don't use another nickel titanium file.
И, естественно, я здесь не буду использовать еще один никель-титановый файл. So for me, I can use a GG in the straightaway portions of the canal. Поэтому я предпочитаю использовать Гейтс-Глидены в прямой части канала. So the general rule Таким образом, общее правило is if you can make access to the coronal part of the file звучит следующим образом. Если вы обеспечили прямолинейный доступ к верхней границе отломка, in the straightaway portions of the canal, в прямолинейной части канала, even if the apical extent of the file is around the curve, даже если сам отломок изогнут по кривизне канала, you have a wonderful possibility to retrieve. у вас абсолютно благоприятный прогноз для извлечения отломка. Obviously, you must have good vision. Потому что очень важно хорошо контролировать свои действия визуально. But even before microscopes, И даже до появления микроскопов we could wear 2.5s, 3.5s, мы могли использовать лупы с увеличением 2,5-3,5. have the dental assistant put a fiber optic light, И при этом ассистент ваш подает фиброоптическое освещение. either above the rubber dam or below the rubber dam, Причем освещение подается или над кофердамом, или даже под кофердамом, to transilluminate light для того, чтобы получить проходящий трансиллюминационный эффект, осветить корневой канал through soft tissue, через мягкие ткани hard tissue, и минерализованные ткани, костную ткань, dentin, через дентин. to enhance vision. И это позволяет улучшить визуализацию. A poor man's microscope. И, конечно, это все до микроскопа. Okay. You saw this. Этот набор мы с вами уже видели. Even though it says post, И несмотря на то, что называется этот набор система для удаления внутрикорневых штифтов, and even though we're talking broken instruments, и хотя мы сейчас говорим о сломанных инструментах, there's many things inside the canal, sometimes other than a broken file. в корневом канале может оставаться много инородных тел, не обязательно это отломок инструмента. And as I mentioned, И я уже упоминал, a carrier, во-первых, это может быть канал-наполнитель, silver point, это может быть серебряный штифт, a segment of a GG shaft. это может быть отломок Гейтс-Глидена. So anything that is 0.6, И все, для чего достаточно будет диаметра 0,6 or bigger, и больше диаметр, we can engage with the 1 or 2. все эти инородные фрагменты могут быть удалены с помощью ключей первого и второго номера. The instrument retrieval system Система для удаления инструментов is another device that we have developed — это еще одна система, еще одно приспособление, которое мы разработали several years ago when offering international courses in Santa Barbara. когда несколько лет назад проводили международные курсы в Санта-Барбаре. And we made them out of just medical tubes. И, в принципе, мы использовали обычные медицинские трубочки. We could take a spinal tap needle Для этого использовалась игла для спинномозговой анестезии. We could choose different gauges, Причем мы применяли разные калибры игл. 18, 20, 22, 18, 20 и 22. to choose a tube that could fit easily into the canal. И мы пробовали работать с разными иглами для того, чтобы выбрать оптимальный диаметр работы в канале. Эта запись выполнена в 80-е. Made it chair side.
И запись выполнена непосредственно в клинических условиях. It's pretty crude. И достаточно такие экстремальные условия. Beveled the end. Вы видите, что здесь хорошо просматривается скос иглы, Made a window. окошко на боковой поверхности. The depth of the window is about half the tube diameter. Глубина окна примерно половину общего диаметра иглы составляет. Now, this was not for everybody. Ну, понятно, что это, что называется, не для каждого случая. And many colleagues complained that it was hard to modify the tube's chair side. И очень многие коллеги жаловались на то, что изменить, модифицировать трубочку непосредственно в клинических условиях было непросто. The major technique, В этой технике I've skipped the step of access. я здесь, видите, пропускаю этап формирования доступа. I've skipped the step on radicular access. И пропускаю этап формирования корневого доступа. And they're looking down on a little silver point. И мы сейчас видим фрагмент серебряного штифта. And you do this with isolated teeth. Эту работу мы выполняем на одиночном зубе. This is Извините, на зубе под контролем Клиффорда. This is a silver point. Мы видим здесь серебряный штифт. And most silver points in that era were replaced with a zinc oxide eugenol cement. И в свое время цементировка серебряных штифтов проводилась обычно на цинкогеноловый цемент. Now you should explain that normally they should have more chloroform. Обычно, наверное, больше хлороформа. I've already used some. Здесь мы небольшое количество растворителя применили. And chloroform will begin to dissolve your sealers. И хлороформ начинает растворять огневой цемент. The Grossman type sealers. Основной объем, массив цемента. And you can use a small 10 and 15 hand file. И используя тонкие файлы 10 и 15. And you can begin to remove circumferential cement. Путем циркулярной обработки вы начинаете разрушать растворяющийся корневой цемент. Here's a 15 file. Здесь мы работаем 15 файлом. And Dr. Johnson mentioned about irrigating, aspirating. Доктор Джонсон упоминал методику ирригации и аспирации. And now I can put a 35 headstrom. И теперь мы уже перешли к headstrom файлу 35 номера. Into the space. Этот инструмент продвинут на глубину в канал. The headstrom has a positive rake angle. Как вы знаете, у H-файла, у headstrom файла позитивный режущий угол. If I'm the headstrom. Если я, например, это headstrom. The floor is the apex. Пол это apex. Then the blades are like this. То относительно апекса вот так расположены режущие грани. So it's relatively easy to insert the headstrom towards the foramen. Поэтому продвинуть headstrom вглубь канала достаточно легко. Because of the blade orientation. Благодаря ориентации режущих граней. But once you get the headstrom seated, но когда headstrom уже продвинут и зафиксирован в канале, it can be very difficult to pull the headstrom out. Вытянуть его бывает очень сложно. So we're using something you've already seen. И поэтому мы используем приспособление, которое вы уже видели. This is the extracting plier. Это экстрагирующие щипцы. From the post removal system. Из набора для удаления внутрикорневых штифтов.